«ДТЭК» сделал все возможное и невозможное для того, чтобы мы стабильно прошли этот осенне-зимний период. Мы привезли более миллиона тонн угля, импортировали в этом году в Украину. Мы в течение всего года поддерживали углем государственные предприятия. Мы работаем полным составом оборудования, которое технически можно загрузить, и самое главное, что для этого оборудования есть уголь. Мы инвестировали огромные деньги в угольный, в угольный наш бизнес и в теплоэлектростанции для того, чтобы они были готовы. Мы в очень плотном контакте работаем с Укрэнерго, с главным диспетчером, выполняем все команды и помогаем даже там, где приходится работать за другие компании, которые, к сожалению, не так ответственно поднесли, отнеслись к подготовке к зиме. Поэтому наша задача как энергетической компании. И эта задача была всегда в 16 лет, не только в этом году. Обеспечить стабильную работу, убрать какую-либо риторику об отключениях верных или каких-то проблем. Мы сделаем все возможное, чтобы это не допустить. Как я сказал, буквально 3-4 недели на пресс-конференции я гарантирую, что мы будем работать полным составом оборудования, обеспеченным углем. И мы делаем все для этого, и для нас, и для для вот это вот это факт. И на это работает 60 тысяч человек.